как всегда на утренней прогулке почти 8 часов утра солнышко уже высоко высоко на улице апрель а сегодня утром у нас мы посмотрели было плюс 2 градуса значит ночью наверняка были заморозки сейчас посмотрим остались следы от заморозка или нет и вот как мы только выходим за свою деревню первое что мы видим это поля здесь в этом году это поле с рапсом Поле с рапсом. И вот а, на траве видны еще следы заморозков. Еще не отошла трава. Ой, где уже капельки росы есть, но вот так она в основном белесая-белесая. Вся еще в изморозе. А трава густая, высокая, сочная. И красивое поле с рапсом. А на горизонте прекрасное небо. Справа лужайка, здесь очень много одуванчиков, но они еще не хотят раскрываться, тоже еще никак не могут отойти от заморозков. Погода была такая в Германии, что уже ходили в футболках, в футболках и в шортах, а сейчас снова достаем шапки, куртки. И вот мы поближе с Дашкой подошли к полю с рапсом. Уж больно красивые цветы, они такого ярко-желтого цвета ну просто загляденье. Как солнышки. Цветов очень много. Казалось бы, совсем недавно а поле только-только начинало распускаться. Вот эти цветочки один, два цветочка. И буквально вот в миг уже все стало желтым. А сколько бутонов там еще? Полным-полно. И я помню, по тому году рапс цветет очень долго. Мы идем с Дашкой все выше и выше. Справа это дачные участки. Вот как раз перед нами мы сейчас видим черешню. Здесь в том году мы рвали черешню. Сорт очень классный. Ягода крупная, темная. Очень вкусная, сладкая. Просто объедение и дерево само. Загляденье. Здесь вот траву уже везде покосили. И вот цветочки. Беленькие, маленькие цветочки тоже пока никак не могут отойти от заморозка. А тюльпаны на солнышке вот такие вот, сами по себе яркие желтые, а на солнышке вообще просто светятся. Пионы подтянулись, водосборы уже большие выросли. На этом участке, что посмотрим, тоже тюльпаны, очиток, зайчик, капусты, как мы называли. А вот за ним, за очитком два куста с такой густой зеленью это тоже будут тюльпаны я посмотрела там бутоны тюльпанов но они такие маленькие миниатюрные интересно как расцветут вот эта желтая ромашка куст тоже очень долго цветет очень долго и давно а это наверное мак и вот здесь как раз под сеткой тенек деревья растут и очень хорошо видно вот эту изморозь ну, просто прям как-то даже и не верится. Было настолько тепло, было плюс 20, плюс 19. И вот, пожалуйста, утром еще и заморозки. Это сельскохозяйственная техника. Работы на полях ведутся и утром, и в обед, и вечером. Целый день. А вот на горизонте уже видим соседнюю деревню, трасса, по которой Ездит машины, и горизонт такой прекрасный, с горами, с лесами, и небо, небо чистое, голубое, без облаков. Сразу видно, что и воздух морозный. А вот слева два тополя – это символ, как я говорю, нашего мингороды А они видны эти два дерева. Вон Дашка вся в каплях росы у меня, да? Травы пошли, наелась. Пошли. Трава уж больно, скажи, хорошая, зеленая, сочная и густая. Вот такие поля. Где-то зашли озимые, где-то цветет рапса, а где-то еще только баронят, а вносят удобрения и засаживают, засеивают эти участки. Сегодня мы тут гуляем сами, никого собачников нет. Мы сегодня вышли просто пораньше, чем обычно. Поэтому ходим спокойно. И Дашку даже могу с поводка отпустить. А вот эта деревня, ближайшая к нам, Обернфельд, она находится буквально в 10 минутах ходьбы. Вот вдоль этой трассы проложена дорожка асфальтированная и для пешеходов, и для велосипедистов. И вот по ней идти ну, буквально 10 минут. Доброе утро всем! Это мы снимаем уже следующим утром видео. Потому что вчера закончился заряд на телефоне. А вчера было утро какое солнечное, ясное. Сегодня в то же самое время гуляем. Совсем другая погода. Совсем, да, вчера был морозец, наверное, небольшой. А сегодня немножко отошло, но все равно воздух еще морозный. Морозный. И вот сейчас тоже утро. Утро по-своему красивое тоже. Вот столько вспаханных еще участков. Очень много вспаханных участков. И вот на горизонте горы, ветряные мельницы, облака красивенные, небо красивое. Ну а мы с Дашкой идем дальше. Да ты идем дальше? Дашка у меня попрошайничает корм. Попрошайничает корм. солнышко вышло. Сразу повеселее стало, поярче. Вот я сказала, что сегодня потеплее. Но тем не менее, вся трава в росе. И да шутка решила. Сейчас ты в канаву свалишься. Свалилась в канаву. Да шутка. Выходи давай. Выходи давай. Ох, вон. Вся трава мокрая. Сегодня тоже было холодновато. Вся трава мокрая. А мы с Дашей сегодня кого только не встретили. Кого только, каких собак только не встретили, как только не расходились все. Кажется, и места так много, но все ходим по одним и тем же дорогам. И не хотим, чтобы собаки встречались друг с другом, поэтому тут Маневры у нас такие с утра были, да, Дашка? Маневры были. А сейчас одни. Сейчас здесь вот это самое высокое место. А, немножко прошли мы. Хорошо все видно. Среди лужайки такой, на таком откосе. Огромное, такое, большое. Когда отсвело, я же говорю, большая белая тучка была. А сейчас уже все отцвело. Ох ты, ну вся-вся-вся в цвету. Черешня или абрикоска, не знаю, что это такое, да? Дашут, пойдем домой. Домой Дашка бежит всегда. Да, Дашка? Вот, нам стоит по прямой дойти до тех деревьев, а потом мы сворачиваем направо и снова по прямой. Да, Даш? Домой! Да, и вот мы с Дашкой подошли уже к дому, в котором живем. И вот это у нас сон трава. Тоже еще никак не отойдет от заморозков. Цветочки все поникли. Но ничего, выйдет солнышко, и они распустятся вновь. А это мы с Дашкой гуляем уже вечером. Начало шестого вечера, мы приехали с курсов и вышли снова на прогулку. Я поймала себя на такой мысли: вот сейчас вечером, ну если бы не знать, а вот смотреть просто видео, можно сказать, что перед нами лето, лето, тепло, тепло, потому что э, ярко светит солнце, такое. Желтое поле с рапсом. Справа лужайка с одуванчиками, которые распустились на солнышке. Ну, не вечер, а просто заглядение. На голубом фоне цветущие черешни. На горизонте облака. Просто красота. На полях кипит работа. просто кипит работа. Мы с Дашуткой остановились посмотреть. Дашку даже заинтересовал этот шум. И перемещение сельскохозяйственной техники стоит и смотрит, никуда не идет. Ну и я стою вместе с Дашкой и снимаю видео. Вот, немножко приближу эту технику посмотреть. Вот так работает. А вот еще хотела сказать про рапсовые поля. Вот рапс, кажется, вот только-только начал цвести. Ну, может быть, неделю цветет, но хочу сказать другое. У нас машина стоит во дворе, и уже весь капот в этом желтом налете. В желтом налете от рапса. Представляете? Вот мы с Дашкой развернулись. Вот справа наши... Любимые два тополя, которые говорят о том, что дом там, в той стране, и мы возвращаемся домой. Любой все теми же полями с рапсом. На горизонте по-прежнему красиво, красивый пейзаж вид, и мы потихоньку возвращаемся домой вечер чудесный. Всем желаем такого же хорошего настроения, доброго здоровья. Всем, кто с нами погулял, всего доброго. Пока!